Дорогие друзья, сегодня я не знаю, как вам обратиться, потому что еще вчера я бы просто обратился к вам, дорогие Днепропетровцы. Но сегодня на эту площадь, площадь героев Майдана в Днепропетровске, под ледяным дождем, под шквальным ветром, вышли не только наши земляки. С нами трудолюбивый Кривой Рог. С нами Вольная Запорожье. С нами Умный Харьков. И с нами Одесса. Давайте вспомним, как все начиналось год назад. Как на этой площади поджигали палатки Евромайдана. Как на этой площади Происходили массовые драки с ножами и дубинкой. Как на этой площади топтали наш украинский прапор и пытались поднять над мэрией российские триколы. Как на этой площади пытались собраться и штурмовать областную государственную администрацию. Мы не допустили всего этого. Поэтому сегодня мы будем говорить с вами о том, что мы сделали. И вы прекрасно понимаете, что под этим ледяным дождем и под этим холодным ветром собрались те люди, которые были с нами вместе. И вы прекрасно понимаете, что это не пиар и не реклама. Потому что почти каждый из вас был очевидцем происходивших событий. Давайте вспомним, как все это начиналось, и давайте вспомним этот страшный год, когда мы с вами вместе отстаивали Украину. Мы сделали очень много. Первое, что мы сделали, мы остановили войну и не напустили ее в нас общий дом, как это произошло в Харькове, я извиняюсь, в Донецке и Луганске. Мы не допустили, чтобы на наших улицах взрывались бомбы, как это происходит сейчас в Харькове и в Одессе. Мы вычистили все вам подполье. И всем коллаборантам и предателям нашей Родины мы купили билет в один конец. Пусть они живут там, где им нравится. Или не живут вообще. Мы вооружали батальоны, мы лечили раненых, мы спасали пленных. Мы сделали очень многое. Да, мы злые, мы колючие, мы неудобные. И нам пришло время сейчас уйти. Но мы без вас никто. И сегодня я хочу сказать спасибо всем присутствующим здесь. Солдатам и офицерам волонтерам и добровольцам, врачам и медсестрам, учителям, нашим старикам, нашей молодежи. Низкий поклон. И я скажу вам так, за этот страшный год в моих глазах никогда не стояли слезы. Сегодня я хочу перед всеми вами преклонить свое колено. Спасибо.